думал, спасу наоборот. наоборот. Ванная она ожила, но мертвая была и воскресы. Чего Яська плачет, Бокабуча. Иди ты плач вместе с ней. А мораль такова, не всех нужно спасать. Вот, кстати. Не каждого человека надо спасать, это точно. Тонны, что не спасать. Нет, ну в плане в другом переносном. піли. Коля хай закаже. Коля пішов по торговим центрам, блядь. Он сидить, дивіться. Невіл Долгопуп, дивіться. Сидить Невіл Долгопупс. Із Гаррі Поттера. Їду заказати, да. Коля гроші трати. йому вчора укаруки дав він сказав, що чи шапки драконів, драконів Так Він побіг тратити. штани мені 4 пари. Красивий він. Хто Коля? Ну так. Да. А я, що не. Коля добрий очень. Безотказный человек очень хороший. Я не люблю шопинг, ребята. У меня магазины повеститься со смерти подобно. Ребята, 15 секунд. Сундучок у нас истекает 15 секунд. Забирайте монетки, поддержите подпиской. Подпиской укром. Черт, что це у я кажем. Я думаю, колеса що я не буду їсти Щучу, ікру з моей устрицы. Зайдемо в ресторан. Колі брехав, каже, Крукер написав. що идемо в ресторан. їсти море продукти, він буде їсти щикрус. Мені уститися, його е, лобстер. У мене сир. В пакеті. Столітній. І мото Юрка привика ковбасу і сир. Це до сих пор тягаю. Коля добрий, да. Спасибо, Укр. Боже, у нас опять сундучок. Ребята, Укр, Укр. Спасибо тебе, дорогой. Я вот с Мультик я по поубирал. У меня все чисто. У меня идеальная чистота. Тут посуда я помыкаю. Рассмотрю человека, знаете, пройдет полгода. А то и больше. Пока рассмотрю сейф открыли, да. Да, тут жестче, чем в Ютубе. В Ютубе не так. В Ютубе снял видео, это закинул. Ну, пошли обзорщики тебя обсирать. Ну, хуй им сраку. Хай делают, что хотят. Что ты будешь делать с этим? Бороться с ними? Как? А вот тут, мне кажется, жестко. Ну, ничего. Это тоже опыт. Ну ничего. Да наша не пропадала, правильно? Ну и живем. Привет, дядя сам был. Милена родила, что ли? Это Юля мне пишет, дочка Эдика. Знаете, как выросла уже девочка? На Эдика очень похоже. Вот Юля. Вот это вот с красными губами. Это дочка Эдика первая. На Эдика похоже очень детство. Симпатичная девочка. Племянница моя, да? Вот она пишет. Привет, дядя Самова, или Милена родила. Юльчик, приветик. Да даже не знаю, мы же так не общаемся. Да я думаю, что вряд ли родила. Я думаю, что не родила. Это эта девочка, что я это... Что долг, то, что я Эдику занимал и сказала: дай дочке Вот это. он отдал. Да она. Спасибо, Укр, Укру, за монетки, ребята. Спасибо ему огромное. Спасибо ему, котику. А не надо было мне сушить, они не общаются. А не надо было мне сушить кроссовки, можно было их посушить? Доброго, ребята. У тебя есть сушилка для обуви? У меня есть просто сушилка, машина сушильная. Ну, как стиралка, только сушилка. Я как круто. Барабан. Ну, сейчас у меня там сушится. Постельная, по-моему, сушится. Не нужно, да, я тоже думаю, что не надо. Вот такая вот. Вот тут у меня сейчас сушится постельная, по-моему. А, нет полотенца сушится. Сейчас еще 7 минут и все. Потом перекину постельное буду сушить. И поставлю стирать. Я не стираю вместе, вот, и не сушу. То есть я сушу и стираю, вместе бывает выбивает, поняли? Сейчас постираю белое. Разблокировал. Я всех разблокировал вчера или когда-то. Ну разблокировал, но блокировал. А у него осталось, понимаешь, вот это неприятные послевкусия. Ну, осталось, что я сделаю. Надо было тапать. Ты как смеешь ей приказывать? Что, что ж ты там подарки кидаешь, а у нас даже не тапала. Ну что ж, я виноват в этом, когда я голос срываю, блядь, ару. А вам похую, то что я буду делать? Пашка пишет, пусть меня заблокирует обратно. Третий. а я его разблокировал, хай мучается. Даже пальцем не пошевелю. Даже пальцем не пошевелю. Виточка пишет, Виточка пишет. Правильно, здесь друзей нет, здесь деньги гребут. Деньги, Виточка гроши, говорит, гроши, гроши, гроши. Поэтому гроши, я, гроши. Поэтому я говорю, выходите в эфире и гребите тоже денежку обязательно. Давайте. Лопатой. Я вас затащу в какое-то говно, в какую-то интригу и пиздец. И будут миллионерами. Да. Потом не отмоетесь. На то зарошимо. Зато, Зато будешь богатый, репси. О, тут так легко. Вот вышел сильный. Спасибо, все. ребятки. Ждем X3, ребята. Ждем X3. Перчатку поставить у нас кто-то, да. ребята. Кто кинет перчатку, ребята, киньте перчатку. Димончик, ты ставишь перчатку? Я, Мирочка, ставь. Уже две перчатки, ребята, две перчатки. X3, x5, ребята, все вместе. Кто-то поставил. X3, X5. Умножается все на 3 или на 5, ребята. Все умножается. Это лучшее время. Алия, спасибо огромное. Если даже x5 не умножится, умножится на 3 обязательно. Ребята, все вместе. Все вместе, все вместе, все вместе, пончиками, команды, команды. Нормины, спасибо, ребята, все вместе по чуть-чуть. Все вместе, все вместе, все вместе. Вадимка, спасибо. У нас x3 14 секунд. На x3. Да чуть-чуть надо. Чуть-чуть. Спасибо огромное. -чуть. Корки. Наговногу. Смотрите, какие мне приехали эти формочки. Спасибо. О, прикольные, кстати. Диди, спасибо. И купил еще вот такие бумажные. Одноразовые. А это для чего? Для сырника, типа? Нет, я ж... Овощи, может быть, запекать. Я ж купил... Аэрогриль? Да. Такая вот у меня красивая аэрогриль. И что надо, это в формочках этих ставить или что? Можно не в формочках, но надо мыть. Но ее можно мыть и в посудомойке. Но я для того, чтобы было легче ухаживать, я купил формочки. Ой, блядь, смотри. Там нарисована моя эта. Представляете, я только увидел. Моя штука нарисована.